Первые курсы компьютерной грамотности среди людей золотого возраста, как они себя называют, в Черкасской школе Крамского района подошли к своему логическому завершению. Долгих три месяца эти люди изучали такую сложную технику, как компьютер. У нас были, работаем очень хорошо электронной почтой, и по скайпу разговариваем, и госуслуги уже вдоль и поперек исходили. Так что думаю, что мои слушатели стали продвинутыми пользователями компьютеров. В этом учебном заведении к выпуску подошли творческие. Ученики школы, а по совместительству волонтеры, устроили для пенсионеров театрализованное представление перед вручением заветных сертификатов. Данные курсы сами по себе представляют детище нескольких влиятельных людей. Некоторые пришли сюда поздравить золотых выпускников. Хотелось бы поблагодарить вас, то что вы пришли, отучились, свидетельство получите. Иван, я не смог приехать, но я лично к нам приехал. Научно-технический прогресс идет, и в том числе вы можете в виде государственных и муниципальных услуг получить их в электронном виде. Это тоже крайне необходимо, прежде всего, и удобно, не выходя из дома. Сами ученики, молодых специалистов остались довольными процессом обучения, особенно они благодарят наставника волонтеров. Каждую, каждую мелочь она проигрывала с нами. Помогали хорошо так называемые волонтеры, как теперь говорим, детки. Вот она сумела и деток привлечь, чтобы они нам помогали. Мы шли, я лично шла с удовольствием сюда. Учитель информатики и ее помощники также не остались без внимания. Благодарные слушатели компьютерных курсов собрали пакет с подарками для наставников. По заверениям организаторов, за этим выпуском уже стоят несколько десятков желающих приобщиться к компьютерным технологиям. Правда, пока стоит вопрос, когда их принять.